Друзья, рынок велосипедов в России за последние годы изменился до неузнаваемости. На смену привычным цепочкам поставок пришли новые, увеличились издержки и нагрузка на продавцов. А еще появилось много новых игроков, от амбициозных российских брендов с собственным производством до технологичного Китая, который, кстати, уже выигрывает чемпионаты мира. Всем привет! Вы на канале Product Scott. И с вами я, Василий Кочин, бренд-менеджер этой марки. Сегодня мы подведем итоги главной велосипедной выставки сезона Велокульт 2026. Я провел на выставке всего один день, но пообщался с основателями компаний и бренд-менеджерами, чтобы понять, на чем мы будем ездить в этом и следующем году. В этом выпуске мы посмотрим на самые заметные стенды от титановых рам, сваренных в Подмосковье, до умных станков, которые сами вырабатывают электричество. В общем, друзья, устраивайтесь поудобней, заваривайте себе что-нибудь вкусненькое, а мы переходим к первому стенду. И первый стенд, друзья, который я посетил, это стенд Maxiscu. По факту это китайское производство, которое российский поставщик упаковал под собственным брендом. И дизайн, кстати, они выбрали из каталога очень даже неплохой, а ценник сделали доступным, поэтому эти велосипеды присутствуют во многих веломагазинах. В общем, типичный масс-маркет. Я, конечно, хотел расспросить ребят подробнее о бренде, о планах, но диалога у меня почему-то с ними не вышло. Меня просто вежливо послали. И что интересно, друзья, когда я ходил вокруг стенда Maxiscu и снимал его, я встретил своего друга, владельца сети веломагазинов ProBike. Наверняка вы такие знаете. И он мне подтвердил, что Maxiscu на самом-то деле неплохо продается в детском сегменте в его сети магазинов. Они достаточно доступны по цене и очень неплохие по дизайну, что очень интересно, потому что он сравнивал их с детскими велосипедами Scott. Но я, друзья, считаю, что все-таки такие бренды нельзя сравнивать друг с другом, потому что Scott — это бренд с мировым именем, а Maxiscu — это чисто локальный бренд, сделанный для российского рынка. Второй стенд, который я посетил, друзья, это Велопрестиж. И тут все очень интересно, потому что ребята занимаются брендом KTM. Они после небольшой паузы вернулись к работе, потому что перенастраивали логистику, но сейчас они все наладили, и их база находится в Велохите, как и магазин. Это, кстати, тоже место, где находится один из лучших веломагазинов Scott, нашего дилера Велопорт. Поэтому, друзья, если вы выбираете себе велосипед Scott, то обязательно посетите Велопорт в Велохите на западе Москвы. В общем, на выставке они показали много новинок австрийского бренда KTM, включая, друзья, электробайки. И тут все очень интересно, потому что электробайки — это большая головная боль для импортеров в России, потому что бренды, такие как KTM, Scott и так далее, они комплектуют свои электробайки ассистентами Bosch, Shimano. И это большая проблема их импортировать, потому что сами Bosch, сами Shimano не разрешают это делать. Но, в общем, ребята нашли способ и заявляют себя как магазин с одним из самых широких ассортиментов брендовых электробайков, что, друзья, очень круто, потому что брендовых электробайков у нас действительно не хватает на рынке. Брендовых электробайков и, конечно же, сервиса этих электробайков. Но, конечно, это все высокий ценовой сегмент, и, друзья, чтобы закрыть все эти ценовые и технические ниши, рядом с KTM они выставили китайский бренд, который точно так же возит. В общем, это здорово, что Велопрестиж наладил логистику, и брендовых велосипедов на рынке появляется больше.
Третий стенд, который я посетил, друзья, это бренд Superior. И в России есть официальный дистрибьютор и фирменный магазин в Москве. И на самом деле это одно и то же лицо, потому что это и дистрибьютор, и фирменный магазин. И я знаком лично с владельцем, чему, конечно же, очень рад, друзья, потому что мне очень нравится, как выглядят велосипеды Superior. И это хороший европейский бренд, доступный по цене и с достаточно хорошим соотношением цена-качество. Но главная новость в общении с владельцем этой компании, что в этом году никаких перебоев с поставками не будет. И бренд по-прежнему представлен в России официально и в полном объеме. Ну что можно сказать о велосипедах Superior, друзья? Это симпатичные, красивые, спокойные цвета, такие монотонные, именно как я люблю. Я особо там не смотрел по характеристикам, по моделям. Это очень интересный бренд. Друзья, если вы хотите, чтобы я сделал какую-то историческую справку, пообщался с владельцем компании, обязательно оставляйте комментарий, и я сделаю подобный ролик. Четвертый стенд, который я посетил, стоял прямо рядом с Superior. Это Giant, друзья. И это очень интересно, потому что у нас появился новый дистрибьютор. После февраля 2022 года официальные поставки этого бренда в Россию прекратились. Но с прошлого года ситуация полностью поменялась. Брендом занялась компания, которая связана с турбинами для автомобилей. Короче, ребята зашли в велобизнес, получив очень хорошее предложение. Ну, как всегда, ты получаешь броское предложение, думаешь, что ты можешь срубить бабок, но получается, что ты застрял здесь на очень многие годы. И теперь мы видим их на выставке с максимально серьезным подходом. Ну и, кстати, с актуальными новинками, потому что на стенде были выставлены контрийные XTC, Leaf модель, ну и также шоссейник Propel. И, кстати, сейчас Giant запускает новый шоссейник Propel, поэтому я надеюсь, что ребят поставят новые модели велосипедов, и можно будет внимательно изучить все новинки, так сказать, прямо на месте. Ну и на самом деле это очень радует, что у такого мощного бренда снова есть серьезный дистрибьютор здесь, в России. В наличии порядка 300-400 велосипедов, поэтому они представлены во многих магазинах. Друзья, Giant — это очень крутой бренд. Это бренд, которым я занимался до 2009 года и был бренд-менеджером Giant. У меня была своя команда, связанная с Giant, любительская, и даже свой сайт, и многие контакты я стараюсь поддерживать даже сейчас. Ну и что самое главное, Giant — это одна из крупнейших фабрик по производству велосипедов, и многие бренды производятся на мощностях Giant. И не секрет, друзья, Scott также производится на Giant, и очень многие модели, особенно карбоновые, технологичные, они производятся на тайваньских фабриках Giant. Пятый стенд, который я посетил, это стенд Wow Bikes. И тут интересно, потому что ребята начали дистрибутировать Dachon. А на этот велик я всегда присматривался, потому что мне очень нравятся складные велики. Я, например, катаюсь со своими детьми на велосипеде и не хочу доставать шоссейник, там, надевать форму и все такое. Мне нужен какой-то очень быстрый вариант. И складной велосипед здесь всегда кстати. И, кстати, он в сложном состоянии занимает очень мало места. Но что интересно, Dachon внесен в книгу рекордов Гиннесса как самый массовый производитель складных велосипедов в мире. И на самом деле Dachon действительно очень качественные складные велосипеды, и я очень рад, что такие ребята, как Wow Bikes, потому что они серьезно подходят к делу, они очень ведут качественный маркетинг. Мне вообще нравится, как выглядит их стенд. В общем, я рад, что Dachon теперь представлен именно у Wow Bikes. Что еще интересно, сама компания, это Wow Bikes, вы можете их знать по другим крутым маркам. Например, это Electro, потому что они изначально назывались Electro, они возили Electro. Если речь идет о Электре, значит речь идет о Wow Bikes. Также они занимаются детскими велосипедами WUM, немецким крафтом Rough Cycles и Spin. Ну и теперь в их портфеле Dachon, что не может не радовать. И на стенде там работали максимально дружелюбные ребята, Глеб и Алексей, и последний как раз показал мне магию Dachon в действии.
Да, друзья, в сложном состоянии этот байк выглядит таким образом. И его на самом деле сложно отличить от более дорогих моделей, пока ты его, может быть, не поднимешь. Но разница в килограмм, конечно же, не стоит большой разницы в стоимости. Если тебе нужен велосипед, например, для того, чтобы сопровождать детей на прогулках, я считаю, что это очень хорошее решение. И, возможно, я приобрету себе именно эту недорогую модель. Друзья, что вы думаете о велосипедах Dachon? Обязательно пишите в комментариях. И, кстати, допустим, вы выбираете складной велосипед. Что вы выберете? Складной велосипед No Name с российским названием или байк, который внесен в книгу рекордов Гиннесса. Но там надо будет немножечко переплатить. Обязательно напишите в комментариях также. Шестой стенд, который я посетил, это бренд Quick Pro. Китайский бренд, который представляет компания Bikeseller. Раньше они занимались только розницей, но теперь занялись дистрибьюцией. Я пообщался с командой, там был основатель компании Денис, как я понял, ну и Глеб, технический инженер этого проекта. В общем, главный аргумент Quick Pro – это заряженные спецификации по очень броским ценам. Для понимания, друзья, чтобы было понятно, топовый шоссейник весом всего 6,8 килограммов на верхней группе оборудования стоит у них 800 тысяч рублей, а топовый гравийник 350-400 тысяч. Линейка у них полная от шоссейников и гравийников до разделочных байков. И тут, друзья, важный факт. Это не просто дешевый Китай, потому что на раме Quick Pro Air One британец Гарри Хадсон выиграл золото на чемпионате мира 2025 года. А это, друзья, официально подтвержденный уровень мирового тура. Интересно, что компания работает только в онлайн-формате, розничных точек у них нет. Поэтому, друзья, на выставке они активно ищут дилеров. Следующий стенд, который я посетил, это бренд Aspect. И этот бренд создала Велострана. Но тут, кстати, интересно, потому что Aspect – это целая линейка велосипедов у бренда Scott. Вернее, друзья, это была серия велосипедов, потому что сейчас, с 2026 года, у Scott появилась серия велосипедов Contrail. Интересно, что на этом стенде я пообщался с бренд-менеджером Семеном Трухиным, который мне показал главную новинку сезона 2026 года. Всем привет! Добро пожаловать в наш стенд компании Aspect. И небольшая техническая справка по поводу того, что же изменилось в российских двухподвесах Aspect Covenant. Напомню, полностью карбоновый двухподвес, который был первый представлен в прошлом году. В этом же году этот велосипед теперь выпускается сразу в 4 разных комплектациях, 2 более контрийные и 2 по-прежнему с чуть большим уклоном в трейловое катание. Друзья, двухподвес Covenant Expert – это обновленная модель, в которой ребята провели большую работу над ошибками. Следующая интересная модель, друзья, это Allroad CF Expert. Очень интересный гравийник, который на первый взгляд не выглядит как аэробайк. И это еще, друзья, мягко сказано, но он зато очень крепкий, с карбоновой рамой на больших колесах. В общем, GRX навеска, все как мы любим. И все это по цене, друзья, внимание, 180 тысяч рублей. Конечно же, цена все здесь решает, но важно, чтобы байк, конечно же, хорошо катил. А ребята из Велостраны, которые занимаются брендом Aspect, они как раз и заявляют, что они не используют каталожные рамы. Верится, конечно, с трудом, но мы поверим. Друзья, если вы не верите, обязательно пишите в комментариях. В общем, друзья, по заявлению ребят из Велостраны, в отличие от многих российских компаний, которые просто клеят шильдики на каталожные китайские рамы, инженеры Велостраны сами разрабатывают геометрию и заказывают собственные матрицы для труб. И это выделяет Aspect на фоне других отечественных марок. Ну что, друзья, продолжим. И следующий стенд у нас это китайский
бренд Sava. Мне, к сожалению, не удалось поговорить с представителями этого стенда. Я просто смотрел на все это безобразие. И честно вам скажу, что бренд очень симпатичный. Велосипеды выглядят довольно хорошо. Это однотонные расцветочки, современные формы рам. Все выглядит достаточно дорого, при этом ценник очень доступным. И что интересно, в основном используются комплектующие известных брендов, там Shimano SRAM и колеса собственной китайской сборки. Тут интересный момент, что колеса китайской сборки после всем известных событий, они стали появляться и тут, и там. И если мы, например, возьмем московское сердце велосипедного спорта, крылатское, то там уже практически в каждом магазинчике есть новые китайские карбоновые колеса, которые ничем не уступают европейским, можно сказать, аналогом. На самом деле, ребята катаются, им нравится. Самое главное здесь, друзья, это, конечно же, цена и доступность в логистике, потому что дорогие колеса Zip поставить в Россию все-таки сложнее, чем китайские теперь. В общем, друзья, на первый взгляд этот бренд Sava кажется типичным представителем нового Китая. Берут дизайном и ценой, как и все китайские бренды. Единственный момент, что когда я записывал все материалы, когда я посещал этот стенд, я узнал подробности об этом бренде. И на самом деле он, бренд этот Sava, с историей. И я даже подошел к ребятам на стенде, чтобы показать им, ребята, это действительно так. И русскоязычные ребята не знали об этом, которые работали на стенде. Но я подошел к китайцам, и на ломаном английском мы с ними объяснились. Они действительно подтвердили, что бренд на самом деле начинался в 2005 году в Германии как дизайн-команда. Они разрабатывали дизайн велосипедов, но потом производство и капитал полностью перетекли в Китай. И сейчас они одни из тех, которые делают массовый карбон очень недорого и с очень крутым дизайном. Можно сказать, что бренд Sava имеет немецкие корни. На самом деле это уже полностью китайский бренд и с китайским дизайном. Друзья, и вы видите, как развивается китайский дизайн, что он очень и очень неплохо задает тренды всему велосипедному спорту. И, кстати, я веду телеграм-канал Product Scott, где я и раскрываю тему экспансии китайцев на весь мир, что они уже начинают с легкой руки спонсировать протуровские команды, потому что их оборудование очень дешево, а денег у них просто завались, и создают конкуренцию очень серьезным командам. Например, вообще группа оборудования Компаньол, они вообще отказались сотрудничать с Протуром. И тут, конечно же, свято пусто места не бывает, если я, конечно, правильно это сказал. Но китайцы сразу же занимают эти ниши и выходят со своими группами оборудования, которые, друзья, я описывал в постах в телеграм-канале Product Scott. И, друзья, если вы еще не подписаны, то обязательно подписывайтесь на телеграм-канал Product Scott, потому что я там описываю не только то, что творится в России, но и во всем мире. И вообще во всем мире это, конечно, основные новости, потому что это и есть законодатель мод. Но сейчас очень и очень много новостей из Азии и особенно из Китая. Они просто захватывают весь велосипедный мир. И, друзья, 9-й стенд, который я посетил, это стенд Bike Center. Bike Center – это сеть веломагазинов, которая очень широко распространена на юге России, но они совершили определенную экспансию и в другие регионы, но на юге они полностью доминируют, и практически в каждом регионе есть веломагазин Bike Center. На самом деле ребята очень неплохо работают и адаптировались к новым условиям после 2022 года, и они предлагают собственный бренд Хорх. И на стенде я пообщался со своими друзьями. Друзья, с байк-центром мы работаем, у них продаются наши велосипеды Scott, и мне очень нравится подход их к маркетингу, подход их к промоутированию своих велосипедов, продажам, оформлению магазинов, практически всему. И очень часто, когда я езжу на юг, я посещаю их флагманский магазин в Краснодаре, и в этом году тоже обязательно их посещу и
скорее всего, расскажу о каких-то интересных особенностях конкретно их велосипедов Хорх. И Антон не просто представитель, который со мной общался, а бренд-менеджер и, можно сказать, мозг собственного бренда Хорх Байк Центра. Это на самом деле тот случай, когда человек много катается на велосипедах, имеет богатое велосипедное прошлое и использует свои мысли в построении каких-то новых моделей велосипедов, которые адаптированы вот конкретно для локального, можно сказать, южного рынка России. На самом деле бренд Хорх, естественно, производится в Китае, но его разработкой занимаются ребята из байк-центра. И вот Антон, он как раз возглавляет все это дело. Антон мне показал интересный очень экспонат Джайгер, хромолевый кроссовый зверь на жесткой вилке и больших 29-х колесах. Давайте, друзья, послушаем, что Антон говорит об этом велосипеде коротко и вообще посмотрим на него, действительно ли это такая интересная новинка. Всем привет, меня зовут Антон, я занимаюсь разработкой велосипедов Хорх компании Байк Центр. Занимаюсь этим достаточно давно. И самая интересная модель, наверное, сейчас это у нас Хорх Егерь, придуманная во время катания в горах и употребления знаменитого напитка. Ну, здесь на самом деле, да, интересная специфическая форма руля, фирменное олдскульное седло Хорх с кожаной отделкой. Ну, и что самое интересное, друзья, это рама из честного 100% хромомолибденового сплава. На самом деле, такой олдскульный вариант, очень нишевой, друзья, продукт, потому что это нужно прям разбираться в велосипедах, хотеть себе специфический продукт, на котором ты будешь кататься и получать удовольствие, и еще смотреть на него, и он будет тебе нравиться. Вот поэтому Антон и создал эту модель и захотел рассказать о нем для этого ролика. Но самое интересное в этом велосипеде, конечно же, это регулируемые дропауты, как на трековых байках. Можно подрегулировать все, натяжение цепи и, конечно же, немножечко базу. Друзья, что вы думаете о велосипедах Хорх и создают ли они конкуренцию другим локальным брендам, таким как Аспект, который я уже упоминал на стенде велостраны? Мы подходили и смотрели на их новый двухподвес, достаточно доступный по цене, который, друзья, они позиционируют как просто массовый кросс-кантри и очень серьезно его дорабатывают. В общем, пишите в комментариях, что об этом думаете. Буду рад посмотреть и ответить на самые интересные из них. И, друзья, под конец мы, конечно же, обсудим самое интересное. Это буквально за 40 минут до закрытия выставки я пробежал еще парочку стендов. И ребята под закрытие, они обычно разговорчивые и, в общем, нарыл очень много интересной и новой информации. И что касается 10-го стенда, который я посетил, это RLE. Это российские титановые велосипеды. И здесь мне удалось, кстати, пообщаться с главой этой организации Олегом Брушлинским. И мы, на самом деле, разговорились, потому что я, друзья, любитель титановых рам. И 20 лет назад, когда я был молодым и регулярно ходил в велосипедные походы, потому что входил в туристический велосипедный кружок, то, друзья, я фанател от титановых рам. Но в то время у титана были особые характеристики. Это не только все плюсы, которые мы имеем сейчас у титановых рам, это высокая вечная, можно сказать, прочность и очень хорошая вибростойкость. Но тогда рамы были не очень жесткими, и ты это прям чувствовал на рулежке, потому что велосипед буквально изгибался. Сейчас, друзья, все изменилось. В общем, Олег мне рассказал, что свой титановый бренд RLE они практически полностью локализовали. И здесь, в России, они производят велосипеды по полному, можно сказать, циклу. Он уточнил важный момент, что они не протягивают трубы, то есть, естественно, они заказывают уже готовые трубы, и часть из них российские, часть из них зарубежные, в том числе и китайские. И они, эти трубы, делаются на заводах, а осуществляют здесь, в Подмосковье, на высокоточных станках,
под резку, торцовку и подгонку труб под конкретную геометрию. Они наваривают все крепления, в общем, они торцуют эти трубы и занимаются полностью сборкой этой рамы геометрии. И что самое интересное, что эти рамы не имеют этих общих минусов по сравнению с рамами 20 лет назад. Они такие же жесткие, практически как алюминиевые, но вес их примерно 1,7-1,8 килограммов для среднего размера, что, друзья, очень круто. И титан — это вечный материал. Ты берешь себе раму, собираешь себе байк, можно сказать, на всю жизнь. В общем, все сварочные работы ребята производят в московском регионе, в Подмосковье. Если мне удастся посетить это производство, я очень надеюсь, потому что я предварительно с Олегом об этом договорился, то я, конечно, расскажу вам подробнее, как устроено локальное производство титановых велосипедов. Но финишная сборка и настройка происходит уже в их мастерской в Крылатском. Можно прийти, посмотреть, заказать себе, например, велосипед, что тоже очень круто, друзья. Что касается материала, то сам титан очень качественный. И из него создаются вообще рамы с правильными свойствами. Жесткие, для достаточно хорошей рулежки, и они очень комфортные, потому что титан обладает супер классной пластичностью. Он поглощает буквально все мелкие вибрации. Этот титановый бренд в основном специализируется на гравийниках, и, конечно, на контрийных байках для туризма, для байкпакинга и всех этих дел. И, кстати, друзья, в прошлом я также увлекался этим, и мой друг Олег Бондаренко, он, так сказать, идеолог нового стиля велотуризма. Друзья, это было очень давно, возможно, сейчас поменялось, потому что я не поддерживаю очень часто связь со своим другом, но я обязательно у него уточню. Вот в новый стиле велотуризма он как раз подразумевал очень легкие титановые рамы и встраивание в них сумок, такой вот байкпакинг, который существует в текущем виде в настоящее время. Все очень легкое, супер крутое, чуть ли не байк, который можно прикрепить даже на рюкзак и куда-то полезть. В общем, экстремальный, супер легкий туризм по новому стилю. Надо, кстати, поднять эту тему, потому что я думаю, что для многих было бы интересно. Обязательно напишите в комментариях, если вам интересна эта тема. И прямо сейчас ребята тестируют новый формат мини-гревел байка на маленьких колесах. Выглядит это, конечно, необычно, но мы обязательно снимем его отдельно, если к этому будет интерес, если мне удастся посетить производство RLE. Я об этом постараюсь договориться с Олегом. Друзья, пишите в комментариях, что вы думаете о титановых рамах. Это удел чисто туризма и байкпакинга, или все-таки на них можно гонять гонки кросс-кантри и заниматься спортом? Будет интересно почитать. И, друзья, финальная точка моего посещения выставки Велокульт 2026 буквально за 20 минут до конца. Это стенд M-Gadget. Это компания, которая дистрибутирует электронику разную, и она выступила на выставке Велокульт с брендом Magen, который производит электронику для велоспорта. И если, друзья, вы увлекаетесь спортом, как и я, а я регулярно тренируюсь на станке, у меня есть станок, я регулярно участвую в гонках Zwift, по крайней мере, пытаюсь участвовать. На самом деле, у меня уже не та форма, как была 10 лет назад, но тем не менее, у нас есть сообщество Common, я лично знаком с ее главой, и мне очень приятно, что в среду, например, можно поучаствовать в гонке совершенно бесплатно. Тебе просто нужен умный станок, велосипед, и программное обеспечение. Друзья, это тема для отдельного ролика, но смысл в том, что Magen производит полный цикл электроники для того, чтобы, так сказать, цифровизировать ваши тренировки. И я честно вам скажу, что больше тренируюсь внутри индор, у себя на кухне, на станке, в виртуальной среде Zwift, чем катаюсь на улице. Да, в современном темпе городской жизни тренироваться на улице, конечно, не так просто. И, друзья, я пообщался там с бренд-менеджером Арсением Новицким, и ребята мне рассказали, что они закрывают всю линейку бренда Magen, от флагманских цветных GPS-компьютеров, датчиков пульса, что очень необходимо,
каденса, мощности, а это педали и пауки на систему, до умного света, радаров и серьезных велостанков, которые, кстати, друзья, уже конкурируют по своим качествам потребительским с такими брендами, как Tacx и что у нас еще, на котором я катаюсь? Это, друзья, Kicker с маховиком. У меня версия 5, достаточно уже пожилая, но, друзья, он очень тихий, очень классный. Единственный его минус, друзья, что он не работает без сети. Ему обязательно нужно быть подключенным. Но современные станки, в том числе и умный смарт-станок T600 Smart Trainer от Magena, они умеют работать совершенно без сети. Более того, они имеют определенный там запас энергии, там, скорее всего, установлен конденсатор, который, друзья, не сбрасывает соединение, когда вы перестаете крутить. Все это устроено на неодионовых, друзья, поправьте меня, если я ошибаюсь, магнитах, и они создают сопротивление, которое программным образом легко управляется. И вот этот умный станок T600 Smart Trainer умеет не только работать без сети, друзья, он еще умеет заряжать ваш смартфон. То есть вы можете крутить нисколько впустую, вы можете вырабатывать электричество, что, наверное, очень интересный момент, особенно в тех местах, где с электричеством проблема. Но что интересно, этот новый станок заявляется, что он тише всех своих конкурентов. Друзья, на самом деле основной шум от современных современных топовых станков, он, конечно, исходит от вашей трансмиссии. Если вы чувствуете, что вы катаетесь на современном станке, например, топовый Tacx, топовый Kicker или вот этот T600 Smart Trainer, то проверьте, смазана ли ваша трансмиссия. Ну и Арсений утверждает, что надежность этих станков очень высокая. Есть много нареканий по предыдущим поколениям аналогичной по конструкции станков Tacx, и в основном они касались подшипников, которые выходят из строя, и чтобы их заменить, требовалось огромные усилия. Но что интересно, эти же станки используются в триатлон-центре уже 2 года и используют там на гонках, на тренировках и на всем. Не могу точно сказать, честно ли статистика, что они ни разу не ломались. Я в этом, конечно же, сомневаюсь. Очень интересно, особенно для меня, как человека, который увлекается всеми цифровыми технологиями и обожает все эти гаджеты. В общем, друзья, очень интересный стенд M-Gadget с их брендом Magena. Конечно же, мы все перезнакомились, у нас было не очень много времени, потому что буквально 10 минут до закрытия оставалось. Ну и я представился, что я представитель бренда Scott и Product Scott. Мы обменялись контактами, и удивительно, ребята сразу же вынесли мешочек с подарками, где был фонарик, друзья, и датчик пульса. И это было безумно приятно, на самом деле. Ну, хоть я обладаю всеми этими гаджетами, потому что активно тренируюсь и катаюсь на велосипеде, но тем не менее очень приятно. Но что я, друзья, заметил, что когда я пришел домой и тренировался, я обнаружил, что мой датчик пульса тоже Magena. Я, правда, не помню, потому что я заказывал где-то на маркетплейсе этот датчик, и, видите, я заказал тоже Magena, и могу сказать, что он работает очень достойно, а стоит гораздо дешевле, чем Garmin, которым я обычно пользовался до появления бренда Magena. Но что интересно, что мой фонарик на моем велосипеде оказался вообще точно таким же, как мне и подарили. И это классный фонарик, который обладает сенсором, он определяет замедление и работает как стоп-сигнал. Мне очень нравится. Друзья, обязательно должен быть фонарик, но если вы катаетесь в составе группы, то, друзья, выключайте ужасный мигающий режим, который слепит спортсмена, который за вами. Если, конечно же, вы не в гонке, чтобы ослепить его и не вырваться на финише и оторваться и выиграть. Ну, в общем, друзья, стенд M-Gadget мне очень понравился, и если у меня будет время, я, конечно же, запилю несколько обзоров этих гаджетов. Ну, вы об этом пишите в комментариях, интересно ли вам будет узнать мнение продакт-менеджера Scott.
Ну что, друзья, вот таким вот образом я увидел выставку Велокульт в 2026 году. И на самом деле здесь вывод довольно простой, что рынок действительно перестраивается логистика, перестраиваются цепочки поставок. Да, все стало дороже, да, поменялась матрица брендов у нас в России, но такого, что у нас чего-то нет, я точно сказать не могу. Конечно, многие новинки сначала появляются в других странах, но тем не менее они постепенно доходят до нас. Друзья, что касается сравнения веловыставки Велокульта с зарубежными выставками, ну, здесь, конечно, сравнивать вообще не стоит. Это не выставка, это какой-то междусобойчик, если его сравнивать, например, с азиатскими велошоу или европейскими. На совершенно разном уровне у нас развитие этой велосипедной индустрии. Но что меня очень порадовало, друзья, что мировые гиганты, такие как Giant, KTM, они возвращаются через новых и достаточно амбициозных дистрибьюторов. Они представляют электрические велосипеды с ассистентами. Это большой труд их сюда ввести. Ну и также широкую модельную сетку, друзья. Ну и, конечно, было приятно увидеть много интересных китайских брендов, очень интересных решений. И, друзья, китайская экспансия, она уже здесь. И если раньше мы относились к китайским брендам и шильдику Made in China с таким пренебрежением, то сейчас это уже, можно сказать, законодатель трендов. Друзья, пишите в комментариях, что вы обо всем этом думаете. Конечно, я не смог посетить абсолютно все стенды, но то, что считаю действительно интересным, я, конечно же, посетил. Ну и не забудьте проверить подписочку на этот канал, ну и также на мой телеграм-канал Product Scott, если вам, конечно же, близка эта тема. Ну и если это видео вам понравилось, друзья, поставьте ему лайк. Ну а мы с вами увидимся в следующем ролике.